кафешки кафе могодо кафе казахские кафе и кафе проникате прован в новом городе в 18 200 мама ага галисем Ну що, починаємо? Ще... Вірменські 10 хвилин. Давайте ще 5 хвилин і починаємо. Бо це ж Вірменія. Давайте в цей день згадаємо усіх, хто віддав життя за нашу незалежність. Хвилиною мовчання.

которые понимают, что такое независимость, как какое дорогое ценовое она дается, они стали на нашу сторону и они практически нам помогли и помогают и будут помогать. Независимость Украины она э, была юридической, а стала фактической. То есть сейчас уже у нас совсем другое отношение к этому понятию даже. Мы хотим быть выбирать себе друзей, они, а э, скажем так, они никто на них не навязывает. От этой независимости нашей, я уверен, что будет в пользу таким тоже другим народам, как Грузии, там, Армении и другим странам, которые вот имеют такие конфликты с этой страной. Где-то открытые, где-то скрытые конфликты, где-то работают агенты, где-то там какие-то санкции, не, не санкции, а э, рычаги там э, энергетические и так далее. То есть мы, мы очень э, оптимистично смотрим на развитие в Армении на развитие в Грузии, потому что эти две страны, они э, очень быстро э, разбудутся границ, я думаю, что э, они очень быстро найдут себя в европейском сообществе, и я думаю, что наша победа будет также и армянской победой, грузинской победой. Ну